Бесшумная вытяжка заехала. Это у нас осталось естественное, правильно, чтобы естественная вентиляция работала, будет здесь на натяжном потолке стоять магнитный диффузор. Или диффузор, или диффузор. И вот пошла наша бесшумная вытяжка. Это звукогаситель, он стоит перед самой вытяжкой. Собственно, это его логичное расположение. Некоторые ставят после, но это неправильно. Он должен стоять перед двигателем, потому что весь звук, который вы слышите, он выходит через вытяжку, через отверстие вытяжки. Поэтому звук, который издает вентилятор, вот двигатель, он не доходит до вытяжки, а рассеивается здесь, вот в этом звукогасителе.